то, что я спартачила тут на 12 апреля, хай меня люди простят. Я через годик, через годик все сделаю, будет все нормально. Ошибку можно справить, а вот совесть нельзя исправить. Справ Больше я не буду. Вот еще один раз украшу, последний, который он вот там стоит. В таком плане. А потом лет через два, через годик, когда я буду обновлять 12 апреля, я их перекрашу в белый цвет. Видят только, что я разукрасил эти шары, ага. типа Петриковской рописи, и матюкают. Это называется, ну, вандализм. а то, что то висит, это не вандализм. Я делаю все для города, а городские власти это не видят, они только видят то, что сделано. Вот это мое мнение. Я хотел их закрасить, шары, как они и были, белым цветом. Мне люди сказали, ну, не надо, а, ну, так лучше смотрится. А какие это люди были на улице, с кем ты советуешься? Ну, кого я знаю, вот. люди, которые я знаю, они тоже патриоты Украины. Ну это ж типа калины. Ну, ну я, да. Ха, ну, ну хотя это виноград, Ну, я решил, что это калина. Ты решил, что это калина. Будет. Калина, Понятно. веточка mm -hmm. и листочки. Понятно. Ну, калина что? А, наш... а может, вот если бы тебе какой-то профессионал подсказал, вот какие краски выбрать, как это все понять, какие-то тебе предложил макеты, ты бы как на это отреагировал? Знаете, как я бы я... Что сердце, что сердце подсказывает, mm -hmm. то и делаю. И прошу людей, чтобы они меня поддержали душевно или краской.